с вами уже делали. Когда с вами делали клин, мы посвистели и на вдохе, и на выдохе. Это тоже одна из разновидностей дыхания. Это дыхание меняет кровообращение. Нервные окончания на языке активизируют верхние железы, такие как щитовидная и паращитовидные железы. Также при этом увеличивается объем легких. Ну и здесь рекомендуется, конечно, сделать высокий свист, но есть люди, у которых просто не получается. У меня у самого была как-то проблема с лицевым нервом, ушла эта проблема, и просто не получалось, не держали щеки вот этот свист, никак. Но тем не менее, когда вы начинаете свистеть, вот эта вот вибрация по губам, по языку, они начинают работать с железами, все, что находится во рту. И самое важное, говорил, что ваша слюнная железа становится целительной. Просто свист. Просто воздействие на железы, на верхние железы.